Хотите двушку с классным ремонтом в отличном районе и парком в шаговой доступности? Сейчас я вам покажу. Есть прекрасная квартира с великолепным видом на парк Европейский. Расположена на 9 этаже 10-этажного дома. Большая кухня 9 квадратных метров, соединенная с лоджией. В квартире остается вся мебель и техника, в том числе кондиционер и водонагреватель. На полу в санузле плитка с подогревом. Есть гардеробная. Не упустите шанс приобрести идеальное жилье с уютным дизайном и всем необходимым для комфортной жизни. Пишите плюс в комментарии, и я отправлю вам стоимость квартиры и подробную информацию.